Позже объясняли, что слетели на другом объекте 8 человек. Снова началась у них работа, время не щадило нас с женой. Снова покупали мы чего-то, и прораб был словно сам не свой. А мы уже не верили прорабу, мы возненавидели трудяг. В помощь им теперь прислали бабу, чтоб она покрасила ништяк. Баба осудила их работу, указала на кривой проем. Буркнул Гриша, высмеяв заботу: дом же старый, мы тут ни при чем. Из-под пола чем-то завоняло, запах поселился и стоит. Все пройдет, нам тетка отвечала, под бетоном вклеен шуманит. Позже, через месяц всей работы, им пришлось менять нам все полы. Очень уж воняло там чего-то, а чего понять мы не смогли.